девочки, сегодня доделываю наконец-то свою ванну полку. Сейчас прикручиваю уголки для полки над стиральной машинкой. Просверливаю дырочки и сначала прикручиваю вот этот низ сильно, потом намечаю вот эти две, чуть-чуть подоткручиваем, чтобы упало. Сейчас просверлю, забью чопы и уже прикручу, естественно, вверх. Вот так получится. Сделаем дырочку. Забиваем чупик. Поворачиваем. И сейчас буду прикручивать. Уже все прекрасно держит. В середине уголок я решила сделать более длинный, чтобы полка была эти вот покороче уголочки, а эти идут подлиннее, получается, чтобы полочка была более устойчивая в серединке. Вот так вот. Сейчас буду прикручивать. Так, девочки, уголки все я приделала. Выпилила досочку и привинчиваю на вот такие с широкой шляпкой саморезы, чтобы держала. Вот так. Здесь пришлось прорезать, чтобы ставить провод от машинки. Вот так вот. И там, естественно, то, чтобы провод не зажимался, ничего, спокойно. Там внутри были пластиковые штучки, чтобы не повредился. Вот. Вот так. Девочки, полочка готова. Вот так получилось. Сейчас я буду ее обклеивать самоклеющейся пленкой. Что это как-то по цвету не очень подходит, а это хотя бы как-то вот плитки к панелям подходят по цвету. Решила еще закрыть я ванну и сделала брусок вот сюда, вдела и под ванну вот сюда. И на них сейчас буду прибивать пластиковые панели. Таким образом закрою я дырку под ванной. У меня остались вот такие панели. Я когда окружала для раковины, у меня этот низ, панельки остались. Хочу я ее сделать сейчас под ванну. И буду приклеивать деревяшки. Бруском. Так закроется ванна. Вот в итоге, что у меня получилось. И я решила сначала закрыла все, потом оторвала. Решила все-таки все я не закрывать ванну, потому что все-таки у меня там хранится коробка с плиткой. Еще что-то, мало ли, порошки. Так. Я думаю, там сделаю какой-нибудь короб выдвижной. И сюда что-нибудь придумаю закрыть как-то. Было в доступности мне
все-таки использовать место под ванной. Поэтому пока оставляю так. Буду думать. Дождалась доставку с магазина Домовой. Это вот такие мыльницы. 2 штучки. Вот такой стакан подвесной. Это на ванну. Корзиночку. Вот такие 2 полочки заказала. Такой стеллаж. И вверх-вниз полки. Заказала вот такую. Это обувница. Ну, я буду ее использовать в ванной для хранения всяких порошки и так далее. И 2 вот такие стеклянные полки. Это тоже в ванну повешу на стену. Там по мелочи краска для кирпичиков, клей, силикон и так далее. Девочки, завершающие последние штрихи. Повесила 1 полочку, сейчас буду вешать 2 полочку стеклянную, вот. И потом уже буду вешать мыльницу, стаканчик устанавливать, вешать и так далее. Пока стирается машинка, хотела вам сказать, что если кто будет вешать полку, учитывайте небольшое расстояние, что когда машинка отжимает, чтобы она, полка, не ходила у вас от движения стиральной машины, так скажем, ходуном, не тряслась. Поэтому нужно учитывать небольшое расстояние, когда машинка стирает, полка стоит на месте. И показала, куда я применила вот обувницу. Поставила сюда свои кондиционеры, порошочки, капсулы. Вот так она хорошо уместилась. Доделываю, и в следующем видео я вам уже покажу завершение ремонта ванной. Всем пока-пока!